Ребят, всем привет! Всех приветствую на своем канале. В общем, сегодняшнее видео хочу посвятить такому вопросу. Тот, кто хочет себе установить буфер, или тот, кто себе установил, и имеет такую проблему, как гудит сам буфер. Вот. У меня отдельно проведены Волга ГАЗ 3110. Проведены в передней панели, получается, 2 динамика, сзади на полке 2 динамика. Вот. И буфер со встроенным усилителем. В общем, протянул все провода, все как положено. Подключил к магнитоле. Включаю магнитолу, убавляю звук, гудит буфер. Прибавляю звук, соответственно, колебания динамика больше становится, больше гудит. Особенно, когда заводишь, еще сильнее гудит, то есть слышен звук двигателя. Проблема решена таким вот образом. Сейчас вытащу. Это будет короткое видео. Вот. Накрутил где тюльпаны. Просто провод заземлил. Все. И проблема решена. Кому полезно, ставьте лайки.